Добрый день, меня зовут Львов Антон, я занимаюсь каминами и барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. На данном видео мы находимся с вами на объекте, где мы завершили монтаж самого большого и грандиозного проекта в моей практике. Это камин в барочном стиле, так называемый камин Ришес. Он входит, его название в обществе. В чем монументальность этого камина? В том, что, во-первых, он очень большого размера. Сам я 1,90 м, этот камин 1,70 м высотой. Он сделан для очень большой кассеты. Кассета с верхним открытием, она имеет размер 1 на 700 миллиметров. Соответственно, под этот размер, как вы видите, латунное обрамление, оно еле-еле умещается внутри нашего камина. Но латунное обрамление обязательно для такого рода работ, потому что оно является температурным мостиком и декоративно добавляет камину веса и красоты. Также есть еще из латуни выполненные оградки с литьевыми элементами. Это чисто декоративный элемент, который сделан исключительно для красоты. С камина прототипа, который с открытой топкой, этот барьер служит для того, чтобы дрова не вываливались на пол. Но в нашем случае это камин с кассетой, соответственно, дрова и так сами по себе никуда не денутся. Материал облицовки кремомарфил, это толстомер, то есть использованы 150-миллиметровые толщины плиты и 200-миллиметровые толщины плиты. На камине есть резьба, и в этом камине впервые в моей практике мы проэкспериментировали и сделали так называемую патину. То есть камин не просто желтого цвета с резьбой и старинной фактуре, в нем еще имеется, как вы видите, специально, искусственно добавлено специального красителя для того, чтобы придать этому камину 100-200 лет уже использования или эксплуатации. Соответственно, по камину что еще могу сказать? Добротно сделанное изделие, и дай бог, чтобы такие проекты у нас еще попадались для реализации. Спасибо.